Национальный котел – это одна из трех реликвий, которая существовала у чеченцев вплоть до середины XIX века. И связана она и с символизмом, и вообще с судебно-законодательной деятельностью верховного органа власти чеченцев, который существовал, это Мехтел. И что касается характеристик этого котла, мы можем говорить только исходя из тех материалов, этнографических материалов, которые до нас дошли, то есть это устные сообщения, и в них сообщаются и письменные источники, но это этнографические источники XIX века. И в них сообщается, что котел представлял из себя семь медных плит, которые были заклепаны, и отдельная плита днище, которая была. То есть это 8 частей и боковых 7 частей. Они были заклепаны, и из них был сделан, соответственно, единый котел. Металл это был медный котел, и поэтому у него было двойное название. То есть его называли Оманьей, то есть национальный котел, и называли Цастей, то есть медный котел. Это оба имени были у этого котла. Хранился он в центре Нашхоевского общества в селении Моцарой, в башне, которую недавно реконструировали, она сегодня есть. И, как было отмечено, вообще до недавнего времени котлы, они были неотъемлемой частью жизни обществ, не только чеченского, не только кавказских, вообще в мире. Любое мероприятия, будь то, как мы говорим, диканвонна, либо это похороны, либо это свадьбы, всегда были необходимы котлы, в которых варили пищу, когда люди собирались вместе. И, соответственно, выполняя непосредственно свои функциональные обязанности, этот котел применялся еще и как символический котел, потому что в нем считается, что на нем были записаны имена первых выходцев из Нашхы, соответственно, которые были основателями целого ряда чеченских тейпов, и утверждается, что были даже то, что называется сегодня тамгами, то есть такие символические знаки, которые были свойственны тем или иным чеченским обществам. И утверждается, что в котле этом одновременно можно было сварить 7 баранов, либо одного быка. То есть он настолько был объемный, около 150-160 килограммов. Это рассказывал ныне покойный Далгич Гаев Саламат, сам выходец из Нашкоевского общества. Это был очень компетентный старейшина, и он на подробности рассказывал относительно этой реликвии. А если говорить про предысторию, согласно нашему исследованию, это наша субъективная позиция, мы ее выразили, ориентировочно возникновение именно этого котла, они были всегда, но именно этого котла, репродукция старого, скажем так, произошла ориентировочно в XII веке, в середине, второй половине XII века. И она пронеслась, эта реликвия, вплоть до 1843 года. И считается, что утверждается и передается из поколения в поколение, что при имаме Шамиле, когда Шамиль прибыл в 1843 году в наибство Нашах, то есть Нашхоевское наибство, под различными предлогами, мотивируя это каким-то образом, было принято решение о том, чтобы этот котел, Шамилем было принято решение о том, чтобы этот котел был уничтожен. Его разобрали все 7 плит, оставили днище этой плиты, на котором ничего не было написано, соответственно. Некоторые считают, что это было связано с тем, что Нашхоевский этот котел, как общенациональная реликвия, на которой отражены имена всех, представителей этого народа, он был объединяющим фактором, не допускавшим никаких там брожений в обществе. И этот котел, соответственно, мешал целому ряду людей, и, скажем так, их желания выразились в действиях имама Шамиля, чем бы они ни были мотивированы. Если говорить об истории вообще котлов как таковых, я еще раз повторяюсь, есть свидетельства путешественников 17 века, в Сибири были такие котлы, у кавказских народов были такие котлы, а российские, русские, царские этнографы описывают, что у отдельных тейпов даже были такие котлы, но Нашхоевский Омани это был национальный котел. Как вы сказали, существовали еще две реликвии, как я знаю, это Оман Тептер и Оман Мухар. Да. Что вы можете сказать о них? Да, действительно, реликвий было всего 3. Это был Оман Ей, как котел национальный, Оман Тептер, национальная летопись, и Оман Мор, это национальная печать. И, как было сразу замечено, все эти реликвии были связаны с деятельностью народного органа власти, Мехтела. Мехтел, соответственно, когда собирался, вместе с ним порой собирался и всенародный съезд, что представительский орган, скажем, да, когда люди, представители разных тейпов, принимали какие-то общие решения. Соответственно, для этих
отдельных мероприятий, опять же, нужно было приготовить пищу, которую готовили в котле. И, значит, какие-то решения, которые предпринимались этим мехкелом, этими съездами, или же события исторические, связанные со всем чеченским народом, они отражались в этой второй реликвии, Омон-Тептер, то есть национальной летописи. И если какие-то документы, подтверждающие те или иные решения Мехкела, или передающие приказ для каких-то региональных руководителей чеченских, если они писались Мехкелом, то он их скреплял обязательно своей печатью. То есть даже если логически подумать, эти предметы настолько, скажем так, необходимы и естественно их существование, они необходимы, потому что без них просто нельзя было существовать в средневековый период. Это документооборот, это скрепление документов каких-то печатей. И надо сказать, что ученые, исследователи, в том числе и идеологический Цунгаев Саламат, проводили параллели, связанные со следующим. Дело в том, что Моцарха, вот это село, где находился этот котел, находится у подножия горы Эрдукорта, то есть Эрда там основание идет, и, значит, там же находился древний чеченский центр Пхейрити. И ученые проводят параллели с государством Урарту, которое было до нашей эры. В этом государстве была область Орди, и в этой области Орди был город Муцар. И в этом Муцаре как раз-таки был храм, в котором хранились тоже 3 реликвии. Их называли реликвии Багмашту. Опять же, национальный котел у них был. Котла было 2, кстати говоря. Печать Багмашту и летопись Багмашту. Соответственно, многие проводят параллели, поскольку здесь Муцар, в Урарту, и у нас Муцарха, поскольку у нас Орди или Эрда, и в Муцацире тоже Ордикварт, вернее Ордини местность, вот эти вот топонимические параллели, а также тот факт, что урартский язык, он расшифровывался при помощи чеченского языка, все это позволяет считать, что мы наблюдаем преемственность с тех самых времен по сегодняшний, вернее по 19 век у нас была преемственность. Можно предполагать так. А как было сказано, вот сегодня мы наблюдаем не только в чеченском обществе, вообще в мире существуют 2 тенденции. Это формирование огромных сверхнаций, таких мультикультурных наций, и одновременно с этим сепаратизм отдельных обществ. И нашхинский национальный котел, Омон-Тептер, Омон-Ей, Омон-Мугар, все эти реликвии, в первую очередь Омон-Ей, о котором мы говорим, котел, они символизировали единство чеченского народа во всем своем разнообразии, в разнообразии обществ, которые имели своим центром, в котором отражены их имена, вот этот вот Омон-Ей был. И пока он существовал, если возникали какие-то желания отпочковаться, заявить о своем самостоятельном существовании, или кто-то забывал о том, что он имеет отношение к конкретному народу, он сразу мог обратиться вот к этим реликвиям и удостовериться лично, что на протяжении сотен лет это общество или этот тейп являются представителем конкретного народа, который назывался Нохчиган. И в этом смысле это был сильнейший сплачивающий фактор для чеченцев. И тут не просто символизм, это была некая защита от возможных брожений, которые могли происходить. И надо сказать, что те, которые участвовали и способствовали разрушению этого котла, в определенной степени добились тех целей, которые они преследовали. Это вот иногда, которые выражаются в различные переменные времена, сепаратизм отдельных обществ.